Да. Давай еще раз. Где-то вот здесь. Вот, это вот тут. Ну кажется, вот это. Еще раз давай. Ну где что-то здесь стукает. Ну да. А это, по-моему, что это вот это, Коля? Это идет воздушный инжектор. фильтр, инжектор, да. Батарея. Угу. Это вот, это мы когда ехали, вот такой